Здравствуйте, мои хорошие! Сегодня я хочу поговорить с вами о снах. Вопросы одни и те же, поэтому хочу задеть именно такую тему. Смотрите, сейчас мы живем в такое необычное время, прекрасное, с одной стороны, с другой стороны ужасное, но все-таки коснусь то, что эзотерики касается. Время, когда у нас мы переходим в определенный этап, когда у нас постоянно вещи и сны, и тут уже ничего такого странного абсолютно нету. То есть, что у нас приходят вещи и сны, а то, что мы это видим, все, у нас вот можно, скажем так, даже планировать ближайшие дни, там, ну, иногда и даже больше. Так вот, здесь самое главное, чтобы вы никогда не кидались в панику. То есть, что у вас что-то приснилось такое страшное, и вы теперь боитесь, потому что, опять же, это все сбывается. Смотрите всегда так. Во-первых, да, можно обсуждать, там, как в книгах написано, как в сониках написано, что к чему снится, но все-таки давайте обратим внимание прежде всего на то, что каждый человек у нас индивидуален, да, у каждого человека свое что-то. И так как у меня в основном уже не дети, а люди разумные сидят, то есть я думаю, что вы уже сами знаете, к чему что снится. То есть я могу, конечно же, затронуть там пару тем, да, но я всегда говорю к деньгам. Всегда. Так вот, мои дорогие, смотрите, если вам приснилось вроде бы что-то страшное, да, скажем так, ну, похороны каких-то близких людей, но вы просыпаетесь с чувством легкости, что вам хорошо, это говорит о том, что вы начинаете новый этап. Вы освобождаетесь от всего старого, вы оставляете это позади, и то есть сейчас вы идете в совершенно новый интересный этап. Если вам снится дождь, вам кажется, что вот холодно, мерзко, вот просто вот так, да, все, но просыпаетесь. Опять же, всегда смотрите на свои чувства, с которыми вы просыпаетесь. А просыпаетесь вы с легкостью, это говорит о том, что у вас всю грязь смывают. Вот об этих вещах. Очень часто снится, в основном это чуть дети постарше, там, переходного возраста, да, либо люди так вот, почему-то от 25, насколько я это проанализировала, до 30, вот в этом районе снится, что за ними кто-то бегает, там, с ножом, хочет убить и все остальное. Так вот, в этот период как раз начинается у людей переработка, то есть обработка, переработка там определенных внутренних каких-то вещей. Чаще всего это дает о себе знать еще и прошлой жизни, кстати. То есть, и если за вами кто-то охотится, либо вот что-то там происходит такое, это говорит о том, что у вас есть неотпущенные, есть какие-то вещи, которые надо переработать. Вот на это надо обязательно обратить внимание, то есть, и вот здесь вот поработать. Еще смотрите, можно поговорить, конечно, об осознанных снах, то есть в этом же во всем. Что здесь? То есть вы должны будете программировать себя. То есть программировать себя на какие-то вещи, которые вы хотите увидеть. То есть это может не сразу получиться, то есть это надо прям закладывать эти вот мысли, чтобы у вас во сне это постоянно работало. То есть постоянно вот как раз к этому вело, что вы хотите изменить. Вот если вот, короче, я сейчас расскажу просто, как я делала. Я всегда говорю, я стараюсь по-простому это все говорить. Смотрите, то есть как я начала работать с осознанными снами. То есть это было очень-очень давно. Нам уже, как говорится, не 16, но все-таки это было давно. То есть и я себя когда-то научила во сне поднимать руки, то есть контролировать сон. То есть я себе с вечера закладывала в голову о том, что я должна во сне поднять руку. То есть, ну, прям вот физически. То есть вот это делалось. В конце концов, это получилось. Потому что у меня тоже был период, когда, ну, скажем так, наверное, лет с 12 у меня, я говорю, все в основном в 12 приходит. Когда вот такое вот, что за мной там бегали с ножом, там какие-то страшные вещи во сне происходили, то есть сны были жуткие. И то есть, когда я начала работать именно через осознанный сон, я научилась тому, что я поднимаю во сне руку, и когда я это чувствовала, я понимала, что я сплю и что я могу справиться с любой ситуацией, происходящей во сне. Потом как рукой все сняла. То есть, как только я это поняла, это действительно сразу сняло все рукой. Дальше, смотрите, всегда анализируйте сны. Вот обязательно вам нужно анализировать. То есть, если вы там просыпаетесь, держите всегда блокнот и ручку рядом. То есть, и какой-то сон интересный, яркий был, запишите его. Потому что мы знаем, что мы в основном просыпаемся, и у нас это выветривается, проветривается. То есть, мы уже не понимаем. И не помним, вроде бы что-то приснилось, а что не помним. Лучше всего не полениться, хотя бы какие-то наметочки закинуть. Тогда вы можете вернуться в этот сон, тогда вы можете вспомнить. Так можно сделать. То есть, и тогда вы будете знать. То есть, проанализировав, что вам приснилось, проанализировав, самое главное, свои чувства, которые были во сне, вот только тогда вы поймете, что происходит.
Я говорю, но мы сейчас, так как мы выходим на совершенно новый этап, то есть мы можем понимать, что, к примеру, нам картинки приходят прям ясно, и мы потом эти картинки видим. То есть мы вот, ну, какую-то вот историю из жизни, у нас это потом происходит. Еще, так как у нас, опять же, стирается вот эта вот грань прошлого и будущего, она очень хорошо сейчас стирается, у нас могут как раз всплывать память, опять же, из прошлых жизней. Но не только из прошлых, а еще из параллельных может всплывать. Плюс есть такая вещь, это вот как я уже, мы касались этих тем, да, то есть это параллельные жизни. То есть они тоже есть. И вы можете делать скачки. То есть скачки, к примеру, там в какую-то жизнь. То есть вот именно в каких-то там моментах, которые сейчас там люди живут, да, но это ваша тоже параллельная жизнь. То есть вы можете скакать туда, вы можете видеть там эту семью, к примеру, да, то, что вам не хватает, то есть как раз находится там. Это точно так же можно все проанализировать, даже можно попытаться найти этих людей. Даже такое может. Если вы, опять же, закладываете себе в голову, делаете этот осознанный сон, так называемый, ну, к примеру, узнать там, какой сейчас там номер дома, да, или какая-то страна, потому что страны разные бывают абсолютно. То есть можно такое. Часто очень снится другие планеты. Это тоже говорит о параллельности. Вы прекрасно знаете, что мы сейчас не одни во Вселенной. Я думаю, это уже ни для кого не секрет. Ну, то есть могут еще и такие скачки быть. Но старайтесь всегда запомнить. И еще, то есть я хочу рассказать о такой интересной вещи, которую я называю фазой, да, то есть это когда мы переходим, вот это вот дремота, так называемая, то есть мы еще не уснули, еще не ушли в сон, и вот это вот тоненькая-тоненькая грань. Так вот, вот в этой тоненькой грани у нас открываются так называемые порталы, когда мы можем видеть все, что, в принципе, происходит вокруг, и для нас это нереально. То есть не то, что вот обстановку, а, к примеру, каких-то сущностей, которые рядом с нами находятся, да, вот какие-то вот вещи такие необычные. То есть это как раз вот это вот промежуточная, совсем тоненькая вот эта вот грань, в которую мы попадаем иногда. Это тоже очень интересная вещь. Поэтому еще раз повторюсь, держите всегда блокнот, ручку, всегда держите рядом наготове. Но самое главное, это все-таки научиться осознанному сну. Вы можете спокойно доверять каким-то соникам, если они у вас проверены, если вот прям под вас подстроено все, можете это делать. Но все-таки вот сделайте свой соник, то есть напишите для себя, что снилось. К примеру, знаете, вот не так давно мне было интересно, потому что мне никогда, ну, я люблю лес, да, там я люблю вот эти вот все природу и все остальное, но мне, к примеру, никогда не снилось, что я собираю грибы. И тут вот мне такой сон приснился, что я хожу по лесу, и притом вот это вот осенняя действительно обалденная погода такая, как дождичек только прошел, и я собираю грибы. Когда я посмотрела в сонике, очень все плохо, все вообще нехорошо, но я проснулась с чувствами легкости, опять же, и для меня была полная прям вот лукошка, полная корзина была вот этих вот грибов. Я говорю, это к чему-то хорошему. Но опять же повторила про себя, к деньгам, то есть без этого никуда. Но вот это к чему-то хорошему. И действительно, то есть у меня начали события происходить интересные достаточно. Еще бывают сны, когда вы попадаете в одно и то же место. Какой-то дом. То есть вы не знаете, вы никогда не видели этот дом. К примеру, я говорю, бывает, что такой дом из детства снится, все вот такое. Вот это вы скучаете, есть. А вот когда вам снится, к примеру, какой-то дом, который вы не знали, да, это в основном ваш внутренний мир. Наблюдайте за обстановкой, которая там происходит. То есть насколько там мусор есть, да, насколько там чисто. То есть какие там бывают жильцы иногда, какие там люди ходят. Вот за этим наблюдайте. Если вам это снится, значит, вам показывают ваш внутренний мир и что происходит в нем сейчас. Грязно там, значит, у вас какой-то хаос в жизни. Надо разобраться, надо понять, что там к чему. Либо негатив какой-то есть, что надо почистить, надо убрать. То есть вот эти вот вещи есть. Если же вам чистота какая-то, либо я не знаю, там фруктов много снится на столе или что-то еще, это говорит, что у вас вот наоборот все вот это гостеприимно внутри, у вас хорошо вам, у вас все получается, и вы стремитесь к чему-то. Бывают люди, что снятся. Кстати, нам очень часто сейчас стали показывать, то есть, ну, всем, да, там в основном, людей, которых мы не знаем. И вдруг мы вот проходит какой-то период времени, и мы этих людей встречаем. Это говорит о скачках. То есть мы еще и во сне, потому что у нас выходит наше тело, одно из самых таких интересных, оно выходит и начинает там блуждать. Да? Оно может там встречаться с другими фантомами, может вот именно общение какое-то иметь. Так вот, что тут у нас? То есть вы встречаете людей,
каких-то во сне, то есть вы их видели, но вы их не знаете, спустя какое-то время вы их видите. То есть вы скачки делаете именно в будущее. То есть у вас вот это вот вас знакомят с будущими какими-то вещами, то есть какими-то людьми. Либо место какое-то, да, тоже можете скакать, какая-то страна, все что угодно. Ну вот всегда нужен анализ к этому. В принципе, вот со снами, наверное, проще всего и легче всего работать, потому что они показывают все. И, кстати, еще бывает такое, что просыпается, да, с нехорошим чувством, что сердце там колотится. Ну, бывает такое, что там где-то сучь какая-то пытается залезть, но мы этого не будем касаться. Потому что все равно наше вот тело, да, основное выходит, то есть, чтобы там прогуляться, что-то посмотреть, чтобы тело отдыхало само по себе. Так вот, если вы просыпаетесь с каким-то чувством страха, да, вот такое прям сердце колотится, это говорит о том, что у вас может быть прежде всего скачок давления, да, сердечный какой-то скачок. Другое, то, что сучь какая-то пытается подобраться. Третье, вам показывают, что надо справиться с ситуацией, которая может сейчас на вас прийти. Но это не обязательно страшная ситуация. То есть, если предупреждение есть, значит, это говорит о том, что у вас все может получиться. Просто будь готов, будь начеку. Вот это еще тоже показывает такое. В принципе, я говорю, о снах можно говорить много, но каждый человек индивидуален. И то, что ему приснится, может никому не присниться больше. То есть бывает такое, что вы там сквозь зеркало, кстати, вот это вот сейчас тоже стало появляться, то есть проходят люди сквозь зеркало и видят там более яркое, цветы, все что угодно. Это говорит о том, что вы как раз сейчас на этапе новом, на этапе очень ярком и больше эзотерическом, то есть что вы проходите вот эту вот конструкцию, то есть вы проходите именно этот момент перерождения. То есть вот это очень хорошо. Когда вы проходите сквозь зеркало, это очень хорошая вещь. Плохого в этом ничего нету. И вот о зеркалах еще, когда говорят, что вы там в зеркало себя видите, это плохо во сне. Сейчас это этап уже, этот прошел. То есть раньше было такое, что посмотрел в сонике, посмотреть в зеркало, это плохо. Сейчас это уже немного другое. То есть вы видите свое отражение, вы видите свой фантом. То есть вы можете на него посмотреть и что-то исправить. То есть вам показывают, опять же. Нам во снах сейчас все показывают, что надо сделать, что надо изменить, где надо приложить усилия. Фантом показывают еще очень часто, потому что у человека что-то не хватает. То есть, например, не хватает, там, хочет похудеть очень сильно, даже это показывают. И показывают, что фантом худой. Значит, есть возможность, значит, есть вероятность того, что вы похудеете, просто надо что-то сделать для этого. То есть, понимаете, вот такие вот вещи. Ну и такой момент еще хочу просто коснуться. Это связанный момент, когда я кому-то снюсь. Я извиняюсь, что этого касаюсь, да, то есть, смотрите, то есть у меня есть такая определенная работа, скажем так, тоже, когда мой фантом работает. Но он работает все время, да, но именно вот, например, заранее, да, человек ко мне записался на консультацию, либо собирается там, либо что-то думает, к нему приходит этот фантом, он как бы договаривается, то есть он уже несет мне информацию. И когда человек ко мне приходит, я его уже понимаю, в чем там дело, то есть в основном, да, так вот, то есть уже как будто мы знакомы, вот это ощущение мы знакомы, то есть как бы объединение уже какое-то произошло. Поэтому, то есть, ну, и либо же вы сильно много обо мне думаете, то есть поэтому здесь тоже такое бывает. Поэтому мы здесь спокойненько к этому ко всему относимся и не пугаемся. То есть, и я просто еще хочу сказать, потому что мне очень часто звонят и говорят, вы мне сегодня приснились и что-то говорили, что вы мне сказали. Друзья мои, я не могу вспомнить, что я вам сказала, потому что я вас не помню. Одно дело, когда работает фантом и там договаривается с вашим фантомом. Другое дело, когда вы ко мне напрямую приходите. В принципе, это, наверное, все, что я хотела рассказать немного по снам. То есть, потом, опять же, здесь у каждого все свое. Делайте свой соник для себя. Подписывайтесь на мой канал, потому что будут новые видео. Обязательно жмите на колокольчик, тогда вы будете знать, когда они выходят. И если хотите, ставьте там лайки, да, и пишите комментарии. Всего вам хорошего, чтобы у вас все получалось. И сладких вам снов и спокойных. До свидания.